Главные новости сегодняшнего дня. Актер Михаил Боярский, который вчера отметил 75-й день рождения, был срочно госпитализирован в больницу Санкт-Петербурга номер 9. Причиной госпитализации стал бурный праздник, который произошел накануне. Лечащие врачи давно запрещали Михаилу Сергеевичу употреблять спиртные напитки, однако народный артист России нарушил их запреты, что и стало причиной госпитализации. Состояние Михаила Сергеевича удовлетворительное. Команда Никиты Михалкова и Центральный суд города Самары вынес приговор в отношении российского певца по имени Шарлот. Это 5,5 лет лишения свободы с отбыванием срока в колонии-поселении. Помимо этого, певец Шарлот выплатит штраф в размере 1,5 миллиона рублей. Певец Эдуард Шарлот обвинялся в реабилитации нацизма, оскорблении чувств верующих людей и возбуждении ненависти. Летом этого года артиста внесли в список террористов и экстремистов. У известного российского певца Юрия Лозы нашлась собака породы немецкой овчарки после 5-летней разлуки. Еще летом 2019 года Юрий Лоза вместе с семьей и собакой отдыхал в Крыму, в Ялте. Собака пропала при странных обстоятельствах, а расстроенный певец вернулся домой. Однако вчера вечером после 5-летней разлуки немецкая овчарка вновь появилась около дома Юрия Лозы. Вероятно, собака смогла найти путь домой. Организация Никиты Михалкова и Министерство культуры Российской Федерации отказала певцу Валерию Меладзе в проведении новогодних корпоративных концертов на территории России, и эстрадному исполнителю пришлось уехать из страны. Хорошо известно, что Валерий Шатаевич Меладзе до недавнего времени позволял себе нелестные высказывания о России. Однако, когда пришло время новогодних праздников, эстрадный исполнитель вновь приехал в Россию, чтобы заработать деньги на корпоративах. Однако команда Никиты Михалкова не допустила этого факта и поставила запрет на корпоративах известного артиста. Сегодня утром в зоне спецоперации погиб известный журналист газеты «Известия» Максим Елисеев, который находился на спецоперации с лета 2022 года. Руководство Российской Федерации высоко оценили заслуги героического журналиста и наградили посмертно Максима Николаевича Елисеева орденом Мужества. Сегодня 5 рыбаков промысловой бригады города Москвы отмечают праздник, в буквальном смысле второе рождение. Чудесное событие произошло в результате героического поступка сотрудников комитета и их руководителя Никиты Михалкова. Сегодня в Москве в утренние часы 5 рыбаков занимались ловлей рыбы в районе реки Москва, когда произошло чрезвычайное событие. Несчастные рыбаки провалились под лед, и все бы могло закончиться трагедией. На счастье, в этот момент недалеко от чрезвычайного события Никита Михалков и другие сотрудники организации проверяли строительство местной загородной школы и вовремя заметили трагедию. Никита Сергеевич Михалков, как и подобает руководителю такой организации, своими героическими действиями подал пример другим. Товарищ Михалков, несмотря на почтенный возраст, прополз по льду несколько метров и протянул утопающим рыбакам железный багор. В это время подоспели и другие сотрудники организации, певец Алексей Глызин и актеры Евгений Сидихин и Борис Галкин. Известные артисты вместе со своим руководителем действовали четко и слаженно, и рыбаки были спасены. Одному из рыбаков потребовалась госпитализация, другие 4 чувствуют себя хорошо. Сотрудники комитета и товарищ Михалков не пострадали. Большая трагедия в мире российского шоу-бизнеса. У эстрадной певицы по имени Максим в результате несчастного случая погибла младшая дочь. Несчастье произошло накануне во время загородного отдыха на ледяном катке. Точная причина трагедии не уточняется. Известный певец и сотрудник организации Лев Лещенко, который наконец-то полностью восстановился
после полученных травм и ранений, которые преследовали его целый год, даст 6 бесплатных музыкальных концертов, посвященных Новому году на территории Российской Федерации. Выступления Льва Валерьяновича Лещенко пройдут в таких городах: Барнауле, Омске, Иркутске, Нижнем Тагиле, Владивостоке и Ханты-Мансийске. Накануне прошли похороны бывшего супруга известной певицы Анны Седоковой, баскетболиста Яниса Тиммы, который трагически ушел из жизни несколько дней назад. На похоронах Анна Седокова не присутствовала, только родные и близкие Яниса Тиммы, которые с трудом нашли деньги на похороны из-за финансовых проблем. Ну и, наконец, одна из самых главных новостей этого дня – новогодняя прямая линия с комитетом Никиты Михалкова и предстоящие доплаты и льготы, которые ожидают пенсионеров Российской Федерации. Об этой новости сообщает главный финансист комитета, известный актер Юрий Назаров. К сожалению, прямая линия с комитетом пройдет в урезанном варианте. Это связано с тем, что федеральные каналы центрального телевидения не предоставили эфирного времени команде Никиты Михалкова, и прямая линия будет происходить в социальном блоге главы комитета. 31 декабря с 14 до 16:00 Никита Михалков и его сотрудники будут отвечать в прямом эфире на вопросы зрителей. В связи с тем, что трансляцию комитета смогут посмотреть не все зрители, актер Юрий Назаров советует свои вопросы писать прямо в социальном блоге Никиты Михалкова или же в комментарии под этим видео. Это связано с тем, что Никита Сергеевич регулярно просматривает новости о антикоррупционном комитете и отмечает те вопросы, которые интересны и востребованы. Также актер Юрий Назаров сообщает о предстоящих льготах и доплатах, которые ожидают пенсионеров по возрасту в 2025 году. Как сообщает товарищ Назаров, комитет в 2025 году планирует повысить пенсии по возрасту на 70%. Помимо этого, каждый квартал года пенсионерам по возрасту будет начисляться дополнительная премия в размере 50 тысяч рублей. Однако команда Никиты Михалкова не останавливается и на этом. Юрий Назаров сообщает, что во время проверок, которые регулярно проходят в городах Российской Федерации, сотрудники организации будут оказывать адресную финансовую помощь пенсионерам по возрасту, малоимущим и многодетным семьям. Также актер Юрий Назаров рассказал и о льготах, которые ожидают пенсионеров в 2025 году. Комитет Никиты Михалкова уже внедрил ряд дополнительной помощи для пенсионеров, а в 2025 он будет расширять льготы для пенсионеров по возрасту. В частности, в новом году каждый месяц любой пенсионер по возрасту сможет получить набор продуктов на сумму 3000 рублей. Данный продуктовый набор можно будет получить абсолютно бесплатно ежемесячно в некоторых продовольственных магазинах российских городов. Помимо этого, комитет Никиты Михалкова продолжит открытие бесплатных общественных столовых, некоторые из которых уже успешно работают на территории Российской Федерации. Также, как сообщает актер Юрий Назаров, комитет планирует в 2025 году в каждом городе Российской Федерации открыть бесплатную стоматологическую поликлинику для пенсионеров по возрасту. Ну и это еще не все. Команда Никиты Михалкова планирует в 2025 году организовать бесплатный отдых для пенсионеров по возрасту в санаториях и домах отдыха Российской Федерации. Как заявляют сотрудники организации и лично товарищ Михалков, помощь спецоперации и забота о пенсионерах Российской Федерации – это основная составляющая работы комитета. Уважаемые зрители, если вы желаете выздоровления сотрудникам комитета и поддерживаете их деятельность, то можете поставить лайк под видео и написать поддерживающий комментарий.